веселые животные. Заяц сидит на поляне, весело болтая своими длинными ушами и оглядываясь вокруг. Привет, ребята! Я Заяц, и у меня есть очень важная история, которую я хочу вам рассказать. Вы знаете, я всегда был самым быстрым и ловким в нашем лесу, но сегодня все изменилось. Нашего друга Черепашку нигде не видно. Я тут подумал, что, возможно, он ушел на прогулку или просто решает, что делать дальше. Но знаете, он ведь такой медленный, что я переживаю, как бы не заблудился. Я и Мишка уже обошли все любимые места черепашки, пруд, где он любит плавать, и луг с цветами, который он так любит кушать, но его все равно нет. Я вспоминаю, как мы вместе играли в прятки и всегда находили друг друга. Он такой терпеливый и мудрый, а у нас с Мишкой часто бывают дурацкие идеи. У меня есть план. Давайте искать его по всем знакомым уголкам леса. Может быть, он просто решил полежать на солнышке, или, возможно, он нашел новый интересный камень, который захотел изучить. Надо торопиться, ведь дружба важнее всего, и мы не можем оставить его одного. Мишка, ты готов? Направляемся к Большому дубу. Может быть, там мы найдем хоть какую-то подсказку, где мог быть черепашка. Привет, друзья! Я Мишка, и, как Заяц уже сказал, у нас сегодня важное дело. Мы ищем нашего дорогого друга Черепашку, который пропал. Я большой и сильный, но иногда даже мне не хватает терпения, как у него. Я всегда восхищался тем, как черепашка движется медленно, но верно. Он знает, что путь важнее, чем скорость. Вместе с Зайцем мы уже обошли наш любимый лес вдоль и поперек, но черепашки нигде не оказалось. Я вспомнил, как он всегда говорит: каждый камень и каждое дерево – это его друзья. Возможно, он просто остановился, чтобы полюбоваться каким-то красивым цветком или просто подумать о жизни. Давайте поднимемся на холм, откуда открывается широкий вид на лес. Заяц, ты можешь пробежать быстрее и посмотреть с высоты, а я буду медленно и внимательно изучать каждую тропинку. Мы обязательно найдем черепашку. Как только мы его найдем, мы пригласим его на пикник под любимым деревом. Ребята, помните, дружба – это невероятная сила. Никогда не стоит терять надежду. Вместе с Зайцем мы справимся с этой задачей, и вскоре наш любимый черепашка снова будет с нами. Смотри, Мишка, у меня такое ощущение, что мы на правильном пути. На тропинке лежит след от черепашки. Это, похоже, его следы. Давай следовать этим следам, может быть, они приведут нас к нему. Отличная идея, Заяц. Хотя у черепашки маленькие лапки, они оставляют достаточно заметные следы. Давай будем осторожны и посмотрим, куда они ведут. Черепашка всегда любил это место. Может, он на дне пруда? Он ведь такой хороший пловец. Давай взглянем. Смотри, Мишка, это его любимая ракушка. Он всегда собирал такие. Это отличный знак. Мы на верном пути. Так, значит, он действительно был здесь. Нельзя терять надежду, Заяц. Может, нам стоит заглянуть на луг с цветами? Там он часто проводит время. Здесь так красиво. Черепашка точно бы здесь не пропустил возможность покушать свои любимые цветы. Давай позовем его. Черепашка, ты где? Мы ищем тебя. Привет, друзья, я тут. Извините, что пропал. Я нашел этот удивительный цветок и поднялся на луг, чтобы насладиться видом. Мы так волновались. Мы думали, что ты потерялся. Но ты действительно нашел прекрасное место. Ты просто не мог пройти мимо этого великолепия. Давай отпразднуем твое возвращение. Как насчет обеда под Большим дубом? Спасибо вам, друзья. Я очень рад, что вы меня нашли. Иногда стоит просто замедлиться и наслаждаться моментом. Давайте всегда искать друг друга, даже если кто-то из нас задержится. Согласен. Дружба – это как этот большой дуб. Она дает тень и защиту. Давайте хранить ее в своих сердцах.